Давайте посмеемся на телеке да? Замечательно Поболейте за мальчиком, девочки Ну круто, да? Какие красивые пацаны у нас, смотрите Значит, что мы будем делать, мальчики? Слушайте меня внимательно По моей команде вы начинаете пекать. Если вы заметили, вас пятеро раз, только 4 всего Как только я скажу стоп Вы должны занять места на столе То есть присесть Кто не успел, извините, выбываем Значит, смотрите, слово стоп отменяется. Я стоп не говорю. Я по глазам понял, что это не надо делать. Музыка играет. Как только музыка остановилась, вы должны занять места на стуле. Вам понятно? Да? Итак, дорогие девочки, болеем за мальчиков. Мамы и папы поддерживаем пацанов. И начинается музыка. Побежали, закончилась музыка. Присели. Три, четыре. Крутимся, крутимся, вертимся. Давайте. Опа, все болеют за мальчика. Раз. Молодцы, некоторые даже выполняют акробатические движения вокруг себя. Очень хорошо сели сразу на два стульчика. Кто первый сел? Пятый Д, спасибо. Пятый Д, спасибо. Спасибо огромное. Кто победил? Кто первый сел? Все, пятый Б первый сел, пятый Д выбывает. Аплодисменты. Аплодисменты пятому Д. Возвращаемся. Давай, давай. Замечательно. Продолжаем. Побежали, побежали. Слушаем музыку. Быстрее, бегать. быстрее, быстрее, все так медленно, мы спортивные о себе. Вставай, с первыми лучами вставай. Вот так. так вот у нас семья осталась без места. Понимаете, аплодисменты. Аплодисменты выбывает семья. Вместе с ним уходит один стольчик. Остается три участника. И всего нет. лишь два стольчика. И всего лишь два шанса. Точнее, даже один, наверное, у кого-то. Ну что, поехали дальше. так вот, друзья, вот так вот мы потеряли еще одного участника. Отряд не заметил потери бойца. И у нас остается два участника в финале. Это жесткая схватка. Двое мужчин борются за одно место под солнцем. Поехали, Рома, будь внимательным, говорят болельщики. Вокруг одного стольчика. Класс. Можно нижний брейк танцевать. Вот так, молодец. Вот так вот тесно победил. Рома молодец. Аплодисменты, друзья. Аплодисменты победителю. Ну и, собственно, поаплодировали мальчикам, друзья.